Всем здрасте. В общем, купил я велик Stealth, навигатор 500 МД. Поездил буквально неделю, и у меня заскрипели тормоза. Задняя и передняя. Передние заскрипели где-то через 2 дня после того, как заскрипели задние. Вот. Много слышал советов, много смотрел всяких роликов на ютубе. Кто-то говорит накалить, прокалить, кто-то говорит взять наждачкой, кто-то говорит вообще диск поменять тормозной, колодки поменять. Но, честно говоря, первый велик только, и менять как-то новые тормоза, покупать обратно же не очень-то хочется. Вот. Поэтому воспользуюсь я самым легким способом. Это просто почищу. Как и диск, так и тормозные колодки. Почищу я чем? Салфетки обыкновенная, наждачка. Ну и жена у меня работает в медицине, принесла вот такой этанол. Здесь 70% спирта. Вот. Попробуем. Ну, для начала, что я сделал? Вот мой велик. Работаю я все у себя на кухне, потому как живу в квартире. Вот мой велик. Ну, вроде как-то неплохой. Расцветка, все хорошо. Вот. Снял я сам тормоз. Именно суппорт. Вот. И начал чистить. Вот мои тормозные колодки. Вот. Это уже протертые немножко салфеткой. После этого я беру бумагу и зачищаю. Да, после, вот кажется, новый велик, колодки должны быть идеальными, в принципе, но они неровные. Есть небольшие ямочки, бугорочки и так далее. В общем, вот так. Так что будем начинать чистить. Вот.